Друзья, всем привет! И снова у нас старая песня о главном. Все у нас ничего не меняется, все то же самое. Опять машина, опять свист, хруст, там визги, писки, там, ну и жалуются, что визг идет, там вроде как бы все должно быть нормально. Говорю, что это скорее всего ремень. И вот показываю, то есть причина, чему обычно визги. Вот тут вот, во-первых, видите, он весь в трещинах, усохся. Плюс вот в таких вот местах, видите, выбоинка. Вот, камешки забиваются. Вот оно видно. Вот он, вот камешек в центральном. Вот, если его просмотреть, весь ремень вот в таком состоянии. Весь потрескавшийся, полопавшийся. Вот и, соответственно, будет у вас визг ремня. Вот и все остальное. Ну, поэтому, как бы, ребят, следите и за ремнем, и в первую очередь не надо все сразу подряд менять. Поэтому всем пока и удачи.